Ну, что ты будешь организовывать? Вы когда-то обещали, между прочим, что мы будем тут развивать, инвестировать, и вообще у нас будет там какой-то свое медоедское медоедский бизнес какой-то свой, я уж не знаю, что. Ну вот давайте, и будем организовываться, и за мной защищаться будем, поскольку медиа, через медиа проще защищаться, в общем-то, да? ну так это же вот по кирпичик до кирпичика так оно и простраивается, то есть своя медика у нас мощная есть и мы периодически там с ее помощью защищаем там кого считаем нужным там, да. Mm -hmm. люди там когда ко мне обращаются там вот пришел там никифоров про свой чай рассказал у него там продажи подал на несколько сот процентов там да то есть и, и то же самое сейчас долинский запустят э, запускают свои эти обогреватели там э, на базе там революционной технологии вот ну я ему конечно их попиарю мне не жалко там никаких проблем не вижу. Вот, ну, вот, вот ну, в принципе, в идеале, конечно же, должна быть своя экосистема, в которой там на базе репутации людей, которых мы хорошо знаем, мы можем говорить, что вот это вот, ну, это вот классный да. продукт, это классная услуга, это, это классный бухгалтер там, да, и и, и тогда начинает формироваться экономика доверия. Под нее даже можно крипту сделать на самом деле свою какую-то там или какие-то какие, -то, какие -то свои коины там и так далее. Ну, это уже такое, я считаю, это. Это уже там, возможно, следующая крайность, но в любом случае, вот даже вот сейчас вот мерч на мне делаем, то есть вот величко сделал мерч, как бы там, вот видите, медоедика такое. Mm -hmm. Вот я каждый день прихожу в новой медоедской футболке. Вот я их тестирую, какие. Я заметила. Да, какие эти, какие какая структура, какая ну какое полотно, какое приятное, как бы там вот женские сейчас вот покажем там, да. Вот. Э, ну, какие проблемы, допустим, там, роялти дать э, величко за то, что он это сделал? Там, никаких вообще проблем. Заказать футболки у тех, кто хорошо их производит? Э, ну, никаких проблем. Тех, кто лучше дизайн как бы сделал. Ну, то есть, вот все, все начинают выигрывать. То есть, всем, всем выгодно. Я, я считаю, что вот люди должны осознать, что когда что когда всем выгодно, вот логика вин-вин работает, то, собственно говоря, в стране начнут двигаться mm -hmm. в правильном направлении, потому что э, в Украине дефицит доверия у людей друг к другу. И, собственно, вот если мы создаем эту айкумену доверия, то э, дальше можно решать и государственные задачи, потому что нет проблем с организацией э, и мобилизацией ресурсов под то или иное направление, потому что люди просто доверяют и понимают, что их не кинут. Но это все требует времени, ну и системных системных усилий, кооперации, конечно. Кооперации, вот как, как книги из Датюка, вот они раз, и они мгновенно разошлись, потому что, ну, люди понимают, что это, <laughs> что это не фуфло, что это что-то интересное, вот, и, в принципе, так можно продавать э, многие вещи, э, ну, я, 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 я там, э, касаюсь книг, там, да, э, когда книгоиздатели говорят, что вот в Украине такая проблема продать книжки, но ну, я вообще не вижу проблемы там продать несколько тысяч книг каких-то интересных, если, э, ну, если, если это действительно классная книга. Так это несколько тысяч книг, а представьте, у них же масса и наименований, и их прибыль складывается из того, что они, из всего, что они продают. Вот если у них, допустим, 10% осталось на складе, так вот это как раз и есть их прибыль, поверьте моему опыту, вот розничных продаж. То есть, когда у тебя остаются остатки, то вся твоя прибыль там в этих остатках, как правило, и зависает. Так в том-то дело, ты можешь продавать под конкретный заказ. Вот, допустим, Датюк сейчас издал институцию, там он ее распродал там, за сутки, там все распродал. Сейчас следующий тираж делают. И они, ну, и они, они... Ну, представляете они... себе, сколько у нас людей читает Датюка. А люди торгуют и фантастикой, и детективами, и всякими там, ну я не знаю, ведьмаками. То есть так... им надо на всем зарабатывать, альбомы так... там у них так... много ну да, удовику зарабатывать на альбомах там еще на чем-то так вот это же это же вопрос э, опять таки ты можешь рассчитать любой любой э, любой рынок как бы там свой который который тебе ты говоришь там предзаказ делаешь там ну, допустим там 600 экземпляров или 1000 экземпляров и все и у тебя как бы у тебя появляется гарантированный заказ и ты продаешь его столько сколько нужно а тебе никакой магазин не нужен это напечатано на русском языке на суахили на украинском на каком угодно но ну, никакой проблемы нет э, люди просто еще не понимаю, я поэтому говорю всем, что вы должны вы должны максимально развивать свою медийность, парикмахер вы, э, с, сапер там, я не знаю, сантехник, э, ну кто угодно, потому что вот в армии медий, в, в армии медийность позволяет собирать донаты, как бы там, да, mm -hmm. она ну, она позволяет решать огромное количество проблем, преодолевать огромное количество вот каких-то нюансов, там, которые не дают вам возможность развиваться. И поэтому, поэтому я всем говорю, что вы должны понимать, что в 21 веке медийность является такой же важной составляющей, как, ну, как, и, как, как и компетентность в вашей конкретной сфере. Вот я, врачи, когда ко мне приходили, там, Лена с, с Натальей, Наташа Безмен, я, я им говорил, что больницы должны понять, и врачи должны понять, что правильная коммуникация с клиентами – это это 50% их успеха, то есть вы можете быть очень хорошими э, врачами, но если вы проигрываете коммуникационную борьбу вашим конкурентам, которые э, даже если хуже там работают, но ну, они все равно вас будут больше э, ну, обыгрывать, они будут больше зарабатывать. Вот, поэтому правила игры очень, очень серьезно поменялись. И медийность стала важнейшей составляющей. Поэтому, ну, я всему медаевскому нашему сообществу говорю, что э, будьте медийными и, ну, и, собственно говоря, ничто не мешает... Э, ничто не мешает тянуть друг друга. Вот как э, с, с Черкас э, Мирошник прислал мне чай там, да, то есть, ну вот я все, сейчас эти все чаи внимательно распробовываю, как бы пробы. Вот мне задают вопрос, а какой вы там чай пьете? Ну конечно расскажу, какой я чай пью, там и почему именно такой. Не потому что он мне там деньги какие-то заплатил, он, он ничего не заплатил. Мне не жалко, как бы там про про и и дать и дать возможность человеку заработать, потому что он он наших идей и он разделяет там те установки, которые которые у нас есть на эфирах. Вот.